привет youtube хочу показать проблемку одну машина ваз 21099 вылетела стяжечка пружинка маленькая с этого гнезда вот, вот проржавела и разбила нахер колодки вылетела шайба бля шайбочка вылетела растопорилась так что смотрите когда ставите эти стяжечки на вот эти вот места где они заходят часто бывает что оно ржавеет прогнивает и выпадает пружинка вот эта вот пружиночка Сейчас извиняюсь. Вот она. Маленькая, которая колодки прижимает. Вот еще заметил такую проблему на заднем амортизаторе. Вот смотрите. Сейчас, блок разбит этот цилиндблок разбитый втулка или как он называется решил ремонтировать ходовую оказалось здесь кроме ходовой еще проблем куча так что аккуратно ставьте чтобы вот эта вот пружинка здесь была отверстие сквозное и она выскочила я ее замял с этой стороны и с этой это отверстие сейчас нет сейчас нормально сидит пружина вот сюда она заходит вот, вот. блин вот это вот отверстие прижимает колодку. Вот так вот. Прижимает она. Смотрите внимательно. Спасибо за просмотр.